Редкие кадры. Сегодня сам Константин Ушнурцев непосредственно на выставке с помощью головки на 10 и китайского набора инструментов будет делать ремонт немецкой стиральной машины Шталь. Что из этого получится, вы узнаете в нашем телеграм-канале «Следуй за огурцом». Подписывайтесь на телеграм-канал, ищите его в поиске или переходите по ссылке. У тебя ж пассатижей даже нет. Как ты будешь его ремонтировать?